52-летняя мать-одиночка Мишель, которая так боится микробов, что тратит на уборку по 60 часов в неделю. Я гермофоб, боюсь микробов. При виде грязи я начинаю чесаться. Здесь у меня покупки, консервные банки, варенье, бутылочки. Я бы в жизни не поставила их сразу в холодильник, ведь к ним кто-то прикасался. Может, их трогали грязными руками, не помыв их после туалета. Если я не вымою банки, то буду думать, что на них микробы, а эта мысль для меня невыносима. Каждый день я протираю все телефоны в доме, а также мою пылесос до и после уборки. Одержимая чистотой Мишель разработала для себя трехступенчатую систему мытья пола: отбеливателем, кондиционером и полиролем.